довольно. Она сладкая, как это сладкая, нет, холодная. Да, холодная. Ой, я вижу пшеничная, я вижу. Пшеничная. Пшеничная мне нравится, она такая мутная. На. Может, два все-таки купить. Ну, если что, завтра можно купить, да? Пшеничная. Оливария. А есть лидская пшеничная? Лидская. Пшеничная лидская. Можно пойти купить. Блин, а кстати, смотри, это пиво Оливария безалкогольное стоит дешевле, чем Балтика безалкогольная. Как? А ты что брала? А, мы же это пили, помнишь? Да, да. А? Не знаю, все хорошие, но мне хочется пшеничное, мутное попить. Ну, еще такое одно.